Начнем мы готовить э, с томатного супа с баклажановым пудингом. Для этого нам понадобится баклажан, лук-порей, сыр пармезан, sí. одно яйцо, сливки, э, немного винного уксуса и чеснок. А для супа нам понадобятся помидоры в собственном соку, лук-порей, э, говяжий бульон, болгарский перец и веточка свежего базилика. Все. Sí. Надо приступать. Но для начала нам нужно запечь баклажан и болгарский перец. Так. Для этого нам треба овощи очистить. Нет, совершенно не нужно. О. Нам нужно с ними поступить несколько иначе. Угу. Берем форму для запекания, кладем сюда, взбрызгиваем маслом и посыпаем солью. Баклажан, если он чересчур плотный, его можно немножечко натыкать вилкой. Это для того, чтобы температура быстрее проходила в его плотную текстуру чтобы он быстро пропекался. И в разогретую до 220 градусов 210-220 духовку отправляем на 20-25 минут. Тем часом, пока запекаются наши овощи, мы берем. Мы готовим основу для супа. Первое наше действие, безусловно, это нам нужно включить нашу чудо плиту буквально несколькими нажатиями пальцев до нужной температуры. В данном случае средняя. Пока нагреется, можно почистить чеснок. Так, а понадобится нам буквально один. Зубчик. А, ты сказал, что нам понадобится бульон. Да. Он уже заготовленный. Да. У нас подготовлен чеснок, у нас практически согрета уже кастрюля, uh -huh. и ну мы не можем дожидаться длительно, когда у нас запекутся овощи. Я уже заранее заготовил. Ты молодец. Вот у нас есть печеный перец. Uh -huh. Вот мы возьмем и желтый, и красный. Нам будет достаточно. Юля, нарежь пока маленькими кусочками чесночок. Я же пока налью масло масло буквально столовую ложку. Так, ну а еще нам нужно быстренько нарубить немного лука парей. В весовом эквиваленте грамм 20 будет вполне достаточно. 20-25, то есть тоже не принциповим. Діаметр, розмір. Помідор до певного часу коли не став дуже популярним у світі, його вважали взагалі отруйною ягодою. Наділяли його всілякими там містично негативними властивостями. А представь, если хтось от пытался кого-то отруїти помідором. А тепер твоя овочі добачиш чеснок. Вообще-то название помидор, оно имеет происхождение итальянское, французское, так как э, в одном случае помидор «Оро» Это э, золотое яблоко, во втором случае на французском, по моде, аморе. Яблоко коханья Да-да-да-да-да-да. Теперь добавляем наш печеный перец, mm -hmm. э, перемешиваем. То есть ты видишь, лук слегка поменял цвет, появилась прижарочка. Вот мы... Подпекли э, лук с чесноком и перцем, угу. и э, как я уже говорил, помидоры в собственном соку. Э, можно их целыми использовать, а можно и вот как в нашем случае перебитые. Угу. Сколько? Э, ну вот мы добавляем сейчас эквивалент э, двух помидоров. Это нам нужно сначала для изменения цвета, так сказать, чтобы как бы помидор прижарился тоже. Угу. Мы добавим несколько листиков свежего базилика. Угу. трава має надзвичайно по живней а також же витаминизована и корисна для здоровья так и сейчас немного добавляем как бы сока помидоров и сразу же можно добавить говяжий бульон вот можно сдобрить это немножечко как раз таки еще э, щепоткой сахара потому mm -hmm. что ну э, сладкие овощи немножечко забиваются кислинкой помидора, и нам их нужно сбалансировать вместе и заправляем даже уже солью и перцем Так. сколько по часу мая варится наш супчик ну вот он буквально через 10 минут уже будет готов пока варится наш суп приступим к приготовлению наших баклажановых пудингов так еще мы возьмем ну, наверное, два зубчика чеснока. Помидор – это наш лучший друг, э, известный, але не всегда известный в этих интерпретациях, с которыми нас сегодня знакомит Дмитро. Итак, напоминаю, для пудингов мы взяли два зубчика чеснока mm -hmm. и где-то около 100 граммов лука-порей. Нам нужно включить э, нагреваться сковороду. На какую температуру ставите? Э, 6-7. И на сухой сковородке, без масла. Мы подпекаем чеснок и лук-порей, постоянно помешивая. Баклажан вот. Блендер помещаем вот в этот стакан наш запеченный баклажан. Вот в баклажановый пудинг одна полная столовая ложка тертого пармезана. А можно чем-нибудь заменить? Можно тогда в меньшем количестве каким-нибудь старым, по возможности высохшим сыром в вашем холодильнике. Достаточно, Юля, ты прекрасно справилась героически с этой задачей. Вот мы сейчас остудим. Ага. Дим, а сейчас ты вырешишь сегодня в нашей программе использовать ты помидор у своих стравах? Ну, изучая вопрос, я пришел к интересным заметкам, что человек среднестатистически потребляет в год 30 килограммов помидоров. И подумал о том, что будет неплохо на эти 30 килограммов дать каких-нибудь интересных рецептов, что, в общем-то, трапеза становилась помидоров еще веселее и интереснее. Так, еще нам понадобится желток. Конечно же, соль и перец. На другой стороне вилки небольшая горочка крахмала. Угу. То есть четверть чайной ложки. Третья часть от э, подготовленного нами парея с чесноком. На очах у публики сейчас я подробню все складники, которые нам знадоблятся для коскового баклажанного пудинга. За лишние секунды все осталось. А дальше нам нужно будет это все разместить в силиконовые формочки. Они отлично справляются с температурой, но перед этим угу. вот вступают подготовленные паре и чеснок. Половину этой массы мы выкладываем сверху на паре с чесноком. Mm -hmm. Дим, а какие наши подальшие планы? Мы все это маем поместить в духовку? Да. И готовить на э, температуре 95 градусов э, с добавлением э, воды mm -hmm. хороших 40-45 минут. В противень, на который мы поставим наши формы, mm -hmm. э, нужно налить немножечко воды. А mm -hmm. э, Для того, чтобы, во-первых, не пригорало, во-вторых, э, ну ваша духовка без пара конвекции, то она даст нужное количество пара. Ну что ж, возьмем противень. Ну, можно было бы добавить воду, но так как у нас есть бульон, не лишним будет добавить сюда как раз таки бульон. Багато? Ну, стакан. Как раз таки пришло время, я отодвинул суп, он уже полностью готов. А мы отправляем наши пудинги в духовку. Нашу кухню с Повнює насичений аромат помідорів. І це означає, що наші сьогоднішні томати явно були вирощені на добротному, хорошому господарському городі. Діма, а ти знаєш, як правильно вирощувати помідори? Нужно посадити в між помідорів і ще посадити земляніку. А цього виграють тільки обі культури. Наш супчик настоявся ну, трішечки. Да, і нам нужно з ним зробити те саме, що ми робили э, з пудингом. Все, мы добились природообразного э, состояния нашего супа. Таковым он и должен быть. Что ж, Юля, у нас, к сожалению, нет времени ждать целых 40-45 минут. И я опять подготовился заранее, приготовил пудинги. А прячутся мои заготовленные пудинги в холодильнике. Что ж, э, вот так вот выглядят наши заготовленные пудинги. Угу. Красиво. И он сейчас очень легко выделится из формы. Мы аккуратно его перекладываем в середину. Якое симпатяга! И с изверху <связь> сверху. <связь> Дуже гарно и аппетитно. А теперь нальем суп аккуратно. <связь> Продолжим. Немного крема бальзамика. Он как и декоративная составляющая, и в то же время он придает определенные вкусовые нотки и будет совершенно нам не лишним. Як вишукано все виходить і красиво і корисно. Дівочка око моє вже радується, тепер готовий порадуватися і шлунок. Пригощай мене. Пробуємо. На примере нашего томатного со с баклажановым пудингом я доказал, что помидоры могут удовлетворить любые самые утонченные желания самого отъявленного любителя поесть. Которым я готова пробовать. Пробуй. Так. Классно. Пармезанчик надає особливої пікантності смаку, а смак абсолютно далекий від борщу. Знаєш, я на коліру так думала, ну це щось подібне, абсолютно не подібне. Дуже смачно, дімчик, дякую тобі, велике. На здоров'я, Юлічка. Я рад, що ти навчилась готувати такий інтересний, оригінальний томатний шедевр. Томатний суп з баклажановим пудингом. Змастіть баклажани болгарський перець олією. Посоліть і запікайте у духовці при температурі 220 градусів 20 хвилин. Дрібно наріжте один часник з цибулею порей та підпечіть з олією. Додайте печений перець, помідору у власному соку, базилік і протушкуйте одну хвилину, рівномірно влийте бульйон, додайте цукор, сіль і перець. Варіть суп 10 хвилин. Знову наріжте часник, цибулю порей і підпечіть на сухій пательні. Збийте у блендері баклажан, сир, пармезан, жовток, крохмаль, половину суміші цибулі з чесником, посоліть і поперчіть. Покладіть перебитий пудинг у форми, додайте другу частину суміші цибулі з чесником, запечіть пудинги у духовці при температурі 95 градусів 40-45 хвилин, збите готовий суп блендером. Покладіть у усередину тарілки готовий пудинг, влите суп, посоліть і поперчіть. При подачі декоруйте кремом бальзамік, тертим пармезаном і гілочкою базиліка.